Япония захотела в Совбез с правом вето. Россия ответила без слов, но так, что Токио поняли все. Новости. Булава в эфире. Пока в Токио мечтают о великом статусе, Москва и Пекин напомнили: международное уважение не за деньги, а за поступки. И если ты на побегушках у Запада, не жди места среди великих. Япония в очередной раз заявила: хотим постоянное место в Совбезе ООН, да еще и с правом вето. Формально все красиво. Экономика мощная, взносы в ООН огромные, миротворческая миссия, галочка есть. Но есть нюанс, и он называется историческая память. Китай сразу дал понять: страна, которая так и не извинилась за Вторую мировую, не имеет морального права диктовать миру правила. А Россия просто подняла в небо стратегические бомбардировщики над Японским морем. Без микрофона, без заявлений, только авиация и правильный намек.